Мощная, классная победа. Я буду стараться дальше продвигать нашу страну и показывать рекорды. Соревнования удались. Это была становая тяга. Мы ехали на соревнования нашей команды, и мы не были лидерами. Лидерами была Дона Мур, это главная моя соперница в Британии. Она потянула 245 килограмм и выставила этот ролик в Фейсбуке. Ну, мы -то на то время тянули 216 килограмм с тренером, и мы выставили на видео только это. Перед отъездом оставалось еще полторы недели, мы улучшили рекорд, это был 221 килограмм. Но предварительно вот эта закалка и то, что мне пообещали квартиру, олимпийский городок, меня стимулировало стать первой и выиграть сановую тягу, потянуть 240 килограмм. Хотелось бы поделиться вот этими всеми эмоциями, энергией, зарядить всех людей, чтобы они занимались спортом, ставили цели, достигали своих всех максимальных возможностей, к которым они стремятся. Следующая цель, следующая цель я, конечно, хотела бы на Арнольд Классик стать первой. Это на следующий год будут соревнования в Коламбусе, что такая Арнольд Шварценеггер каждый год их восстанавливает. В этом году я была третья. Не каждому, могу сказать, удается войти в тройку призеров. Мне, слава Богу, помог... Бог дал силы, и это получилось. И сейчас, в следующем году, я хотела бы уже стать первой. Готувалися ми буквально, коли знали десь за три місяці, що будуть проводитися такі змагання, ми вже почали працювати над станкою тягою і там, укріплювати, підтягувати наш присідці, штанги і інші такі вправи. Тому ми готові, скажімо так, якщо б нас запросили через місяць на якісь інші змагання, які організовували, нам би не було складно там виступати. Ми б і так були готові. Добавити скільки виходить 29 кілограмів статузі від свого максимального результату. Це просто трохи нереально для мене. Але це, напевно, дуже великий плюс, що саме на змаганнях я якось можу зібратися. Звичайно, ми підготувалися. Поїхали, змагання відбувалися в Лондоні на одній з центральних арен, вона називається Арена О2. Вона була побудована спеціально до Олімпійських ігор, які були 12-му році. І на цій арені, власне, там на одній з майданчиків цієї арени, там була виставка спорт, э, стренчити експорт. І там відбувся цей чемпіонат Європи, де Оля здобула золоту медаль і звання абсолютної чемпіонки Європи, а Ліда посіла, посіла третє місце і добула бронзову медаль.